микрофона, я буду думать, что будет Прежде всего, хотел бы поздравить Александра Юрьевича, депутатский корпус с собранием и возможностью действительно служить жителям города Скадовска. Но не секрет, что уже выборы прошли две недели буквально, не секрет, что сейчас ведутся различного рода политические переговоры. В том числе эти переговоры переходят в различные формы спекуляции политические. Сегодня, независимо Друг от друга три политические партии, которые вошли в городской совет, это практически все украинские объединенные братьевщины, это политическая партия оппозиционный блок и партия зеленых, зеленых, приняли решение не участвовать в политических торгах за принятие будь тех или иных политических моментов, в частности избрания спекуляции в отношении голов, секретарей и так дальше и так дальше. В то же время они приняли решение объединиться в депутатскую группу. Депутатская группа было принято решение отбросить все свои политические взгляды, объединиться вокруг решений, которые будут направлены демократически решать вопросы в городском сети. Мы поддерживаем любые решения, которые предложит Александр Василь... Александр Юрьевич, простите, пожалуйста, если они будут касаться развития города. Мы не будем... Э, демок... Депутатская группа не является ни фракцией, депутатская группа не является коалицией. Но наши двери открыты для любой политической партии или отдельно взятых депутатов, которые согласны будут таким же способом решать городские, вопросы в городском совете.